Привет! Сегодня поговорим про сыпь у ребенка. Причин для появления сыпи огромное количество. Они бывают симптомом течения вирусной инфекции, бактериальной инфекции, грибковой инфекции, аллергии, а также результатом переедания определенных продуктов, симптомом паразитоза, психосоматических проблем, более серьезных аутоиммунных заболеваний, ну и так далее, и даже онкологии. Но давайте не пугаться сразу. Все-таки наиболее часто встречающиеся сыпи безопасны и зачастую не требуют вообще никакого лечения. Но для начала поставьте, пожалуйста, палец вверх и подпишитесь на канал. Это очень важно для меня, но и для YouTube, для его алгоритмов. Большое спасибо и давайте начинать. Заметить высыпание нетрудно, а вот понять их причину максимально трудно. Иногда даже для врачей. Родителям сразу хочется найти какую-то аллергию, обвинить какой-то продукт, и если сыпь длительная, то, наверное, еще и паразитов. Но в большинстве случаев причины другие. Сразу хочу отмести все варианты аллергической сыпи. Аллергия может проявляться только крапивницей, и давайте посмотрим, как она выглядит. Эту сыпь можно прощупать, то есть она выше поверхности кожи. Маленькие пятна сливаются в более крупные, и она чаще всего чешется. Но что самое главное, пятна не держатся на одном и том же месте более суток. Ну и также аллергическая сыпь может проявляться контактным дерматитом. Представим, у ребенка есть аллергия на белки коровьего молока. Если на кожу попадет капелька молока, скорее всего в месте контакта будет покраснение, как на фото. Никакая другая сыпь аллергической не является. Ладно, еще бывают крайне тяжелые варианты, когда слезает кожа, но там причины смешанные. Токсикоаллергические. Теперь мини-блог про сыпь у самых маленьких детей. Первые 3 суток у некоторых детей на коже появляются красные пятна с маленькими шариками внутри. Выглядит это так. Согласитесь, весьма пугающе. Но это состояние проходит самостоятельно, в течение нескольких дней без лечения. Это, кстати, токсическая эритема новорожденных. На 2-3 неделе жизни у детей могут появляться прыщики с белой головкой на лице, иногда на шее, как на фото. Это акне новорожденных и никак не связано с питанием мамы, и лечение также не требует. Проходит это самостоятельно в течение 2-3 недель. Первой инфекционной сыпью у маленьких детей чаще всего становится розеола или розеола. Она появляется после 3-5 дней упорной лихорадки, чаще всего без каких-то других сопутствующих симптомов. И сыпь появляется после нормализации температуры и не требует специфического лечения. Это заболевание, которое вызывается герпесом 6-го типа, и большинство детей успеют переболеть до 2 лет жизни. У новорожденных детей часто бывает потница, и она может быть такой или такой. Почти всегда кормящая мама обвиняет в этой сыпи себя и садится на диету. В чем-то она, конечно, права, но диета не нужна. А нужно не перегревать ребенка и держать дома температуру в диапазоне 18-22 градуса. Потница может зудеть, чесаться, что у маленьких детей в основном проявляется общим беспокойством. Чесаться они еще не очень-то умеют. Справиться с потницей несложно. Нужно наладить температурный режим и купать ребенка каждый день. Отдельно стоит сказать про пеленочный дерматит. Причины таких высыпаний комплексные. Это трение подгузника, пот и соприкосновение с калом и мочой, а также присоединение грибковой инфекции. Чаще всего достаточно воздушных ванн и соблюдения правил гигиены. Иногда необходимо подключить противогрибковые мази. Это довольно банальная ситуация. Еще одной распространенной детской сыпью является атопический дерматит. Это не проявление аллергии, но если так совпало, что у ребенка и атопический дерматит, и аллергия, то при контакте с аллергеном атопический дерматит будет обостряться. Про атопический дерматит будет отдельный ролик, потому что тема слишком большая и слишком важная. Сыпь, безусловно, может быть симптомом опасных заболеваний, и первое, что приходит на ум – менингококцемия. Это такая более тяжелая форма менингита. Исключить ее можно самостоятельно, либо растягивать кожу. При менингококцемии высыпания на растянутой коже будут сохраняться, либо можно использовать стеклянный прозрачный стакан или бутылку. Надавите на участок кожи, покрытый сыпью, с достаточной силой, так, чтобы кожа вокруг побледнела. Если сыпь при этом не становится более бледной, нужно вызывать скорую. Отдельная категория – это грибковая сыпь. Она почти всегда чешется и легко подтверждается дерматологом при свечении лампой Вуда. Теперь давайте пройдемся по инфекционным сыпям. Вот так выглядит сыпь при коре. Вот так при краснухе. Вот так при скарлатине. Вот так при розеоле. Так при ветрянке. Это энтеровирусная сыпь. При этом любая вирусная инфекция может сопровождаться неспецифической сыпью. Выглядит это так. Я уже говорил, что аллергическая сыпь – это только крапивница. Но крапивница чаще бывает не симптомом аллергии, а симптомом инфекции.
Еще раз, крапивница не равно аллергия. Чаще это не так. Чтобы их отличить, нужно ориентироваться на другие симптомы. Если у ребенка повышенная температура тела, насморк, кашель, конъюнктивит, болит горло, возможно диарея, то причина крапивницы инфекционная. Если у ребенка сыпь, купать его категорически можно. А иногда, как, например, при ветрянке, просто необходимо. Да, вы не ослышались. Если не купать ребенка с ветрянкой, мы увеличиваем риски присоединения бактериальной флоры в очаги. Это же пузыри. И способствуем вторичному бактериальному воспалению. А как результат, на всю жизнь останутся рубцы на коже. Если сыпь чешется, мы всегда назначаем антигистаминные препараты. Например, Зертек или Зодок, или Фенистил, или другие аналоги. Принимать их можно по показаниям долго, а дозу можно превышать аж в 4 раза без потери безопасности, но увеличивая эффективность. На этом все. Наш короткий дайджест по детским сыпям окончен. Не забывайте ставить лайки, пишите комментарии. Я постараюсь ответить на большинство из них. Всем пока, скоро увидимся.